Здравствуйте, с вами Елена Бюн, и это расклад гул, стук в Салониках. Что же там происходит в Салониках? Что же там такое делают, строят, или же что же происходит? Тоже наиболее такой задаваемый вопрос. Давайте посмотрим, что же там такое строят в Салониках, что так стучит и непонятно гудит. Давайте посмотрим, что нам скажут карты, как они ответят на этот вопрос. Будем смотреть. Королева Пентаклей, девятка мечей, тройка Пентаклей, старший аркан императрица, старший аркан император, четверка жезлов. Люди обеспокоены, что же там происходит. Ну, как бы и психологически тоже люди переживают за счет вот странных звуков, которые идут из-под земли. Ну, вот это все, видите, это как-то связано с какими-то строительными работами. Со строительными работами, которые ведутся глубоко под землей. То, что касается этих работ, здесь присутствует четкий план строительства этого, куда будут вкладываться очень огромные деньги. И вообще это скоординированный план и скоординированное решение, которое принималось на самом-самом высоком уровне, на самых высоких или в самых высоких кругах. Ну, это, по их мнению, вот кто это скоординировал, кто решился на эту стройку, вот так скажем, они считают, что это для них успешный замысел, и что это может привести их к успеху. Это какой-то, знаете, строятся какие-то туннели глобальные, вот что-то такое, очень такое глубоко под землей, очень такое трудоемкое и такое очень-очень глобальное. Давайте посмотрим, что еще. Старший аркан Верховная Жрица, десятка жезлов, четверка кубков, старший аркан Мир, двойка кубков и восьмерка жезлов. Это, знаете, стараться будут, по крайней мере, до поры до времени держать в тайне. Это какой-то достаточно очень сложный подземный проект, очень трудоемкий, и тут надо к этому проекту приложить очень-очень много усилий. И здесь карты говорят, что надо вовремя одуматься, хорошенько подумать и остановиться. Все это, вот эти, кто скоординировал вот этот план, да, на самом верху, это с целью поднять статус их. Ну, поскольку это действительно глобальный, очень масштабный проект. Это всемирный проект. И как это проект, можно сказать, знаете, связан с некими такими энергиями. Это нечто строится и в других странах мира, в определенных странах мира. Есть соглашения с этими странами, там точно такие же ведутся работы, как и в Салониках. Просто, возможно, ну, поскольку это подземные, да, работы, возможно, там почва другая, или вот то, что там под землей находится, возможно, где-то в других странах это так не ощущается, нет такого стука и гула, то, как это слышно в Салониках. Это строится еще в каких-то других странах по миру. Это совершенно что-то новое, какой-то новый грандиозный проект. И на этот проект надо очень-очень много финансов. Но опять же, видите, это коллективное соглашение между странами. Это какая-то вот новая супер идея, где будут задействованы какие-то новые супертехнологии. Но опять же, видите, все это каким-то образом связано с энергиями.
Старший аркан смерть, старший аркан колесница, десятка мечей, старший аркан колесо фортуны, пятерка пентаклей и двойка пентаклей. И у многих людей это может вызывать некие такие нехорошие предчувствия. А ведь это действительно так, оно так и есть. Потому что этот проект в глобальном масштабе, он ни к чему хорошему не ведет. Это, знаете, у этих людей, кто это задумал, присутствует желание кардинально что-то изменить. И это кардинальное нечто связано, видите, с какими-то очень мощными энергиями. Они забросят этот проект, поскольку столкнутся со множеством трудностей. Поскольку эта цель, вот этот проект, он полностью неосуществим, он нереален. Поскольку здесь карты говорят, что если бы его все-таки попытались реализовать и достроить, это могло бы привести к очень непоправимым последствиям. Поскольку это достаточно опасно. И вот у этих людей, кто за этим стоит, у них есть вот по этим картам некие такие предчувствия, что это действительно опасно. Но, знаете, все равно амбиции и вот такие амбициозные решения наталкивают их на мысли пока продолжать строить или же продолжать воплощать в жизни свои идеи. Но как бы там ни было, карты говорят, что этот проект закроют раз и навсегда. Нельзя, видите, нельзя настолько глупо рисковать. Поскольку этот проект, он глупый и рискованный. И нельзя лезть туда, под землю, настолько глубоко и создавать нечто масштабное, ряд каких-то туннелей, причем по всему миру. Как-то вот таким образом они хотят, видимо, опутать весь мир какими-то туннелями, и это будет связано с какими-то энергиями. Поскольку это преступная самонадеянность. Это очень-очень плохо. И финансово они этот проект не потянут, потому что и там карты сказали, что это очень финансово затратный проект, очень затратный, поэтому они столкнутся с финансовыми трудностями. Опять же, видите, это все время карты пытаются натолкнуть, что это как-то связано с какими-то энергиями. Давайте посмотрим еще, что они нам скажут. Восьмерка мечей, старший аркан башня, паж мечей, король мечей, старший аркан луна и старший аркан дурак. Ну, во-первых, это достаточно, видите, глубоко под землей, и это уже опасно. Тут малейшие просчеты могут привести к серьезной беде, просто непоправимой беде. Опять же, карты пытаются донести, что это все неправильно, это все дословно порочно очень. Это, знаете, какая-то никчемность, это какая-то амбициозность, это, по сути, глупость чья-то. И если эту глупость осуществить, может привести к непоправимым действиям или же такой к непоправимой беде. Вот те, кто решился воплотить этот план в жизнь, они вообще, вот, можно сказать, что это психологически больные люди. Поскольку это безрассудный план, это люди, кто придумал этот план с серьезными психологическими отклонениями. И это очень жесткие и очень, можно сказать, бесчеловечные люди. Люди, если их так можно назвать, кто стоит за этим планом, у них действительно присутствуют очень серьезные нарушения психики и отклонения. Ну, просто серьезные. Это просто нечто, знаете. И вообще это очень опасная затея. То есть, как бы, знаете, человек с нормальной психикой, с нормальным умом, человек, который, зная, чем это может обернуться, никогда бы не пошел на строительство вот этого нечто, поскольку это
большая, огромная глупость, ошибка и заблуждение, и легкомыслие. Но здесь можно сказать все самые негативные слова по этому поводу. Это точно, что люди, которые не отдают себе оценку тому, к чему все это может привести впоследствии. Давайте посмотрим 3 карты итога. Старший аркан дьявол, 4 мечей и 3 мечей. Не получится, закроют. Видите, все время карты говорят, что они закроют, прекратят этот проект. Поскольку этот проект, это больная фантазия, вот дословно, людей, у которых серьезные психологические проблемы. И этот проект остановится. Это, знаете, вот кто-то считает себя таким гением, в кавычках, что, возможно, ему нечто пришло во сне, какое-то озарение. На это, опять же, мог решиться только человек с очень-очень больной, травмированной психикой, с серьезными умственными такими вот глобальными отклонениями, несмотря на то, что он считает себя гением. К сожалению, почему-то за этим в последнее время стоят вот такие люди, видите, которые на самом верху пытаются осуществить какие-то свои такие фантастические, нереальные планы и бредовые идеи, которые в итоге, видите, нарушают саму структуру Земли, все живое на Земле. Но если так создана Земля, не надо со своими больными, глупыми идеями и глупым воображением, больным воображением лезть туда, куда не следует, поскольку последствия могут быть действительно катастрофические. Так или иначе, слава Богу, этот проект, он остановится. В ближайшее время он должен прекратиться, потому что это несусветная глупость. Тут очень... Я мягко говорю, тут можно говорить гораздо жестче, поэтому я тут пытаюсь подобрать слова, но это настолько бредово. Представьте, в таких масштабах окутать Землю какими-то вот этими туннелями громадными, и даже трудно представить, пустить по ним энергию, чем это может... какой-то катастрофой в итоге могло бы обернуться для самой планеты Земля. Так что ничего не получится, и он в ближайшее время остановится. Что ж, вот такой у меня расклад получился. Огромная вам благодарность за вашу поддержку и понимание. Огромная вам благодарность за вашу подписку, за ваши лайки, за вашу помощь каналу. Пишите свои комментарии, задавайте свои вопросы. До свидания.